Ребята, вот утро наступило. Проснулись, вот уже супчик варим. Такой вот супчик. Простой, со звездочек. Из тушенки. Поспали хорошо. Тепло было. Отлично. На улице минус 7 градусов. Вот. Слава уже почистила здесь. Вот, смотрите, какой у нас буран. На постаменте. На каком стоит. Видели? О. Откопали как его. Откопали, вернее. Вот. Ну ладно. Хорошо. Сейчас это самое. У нас план такой. Правда, ветерок сильный, конечно, сегодня очень. У нас сегодня, короче, рыбалка. Сегодня поедем на озеро. Ставить самоловки. Короче, такой план. Ловить сначала живцов будем. Искать живцов, где поймать. И возьмем с собой еды. Может быть, костерчик разведем. Посмотрим, как там с погодой будет. Что-то ветер, конечно, сильный. И, короче, займемся сегодня рыбалкой. Это видно, да? О, поехал по следам. Собака сидит? Так. О! Нормально. Едет по лесу. Снег падает. К озеру подъезжаем. Здоровяка поймал сейчас. Да, ребята, только его забросил, представляете? Будет еще один на камеру. Я пробурил-то и приехали, вот там сидят, вообще близко от нас. Теперь он там сидят еще две стаи получается. Не зря называется тетеревиная. Если кто смотрел наше видео, мы летом здесь ловили, просто на блесну опускали и вытаскивали на летнее блесну. Вот мы сюда приехали, это вот.
еще обедать будем. Костерчик разведем. Это уже время. Наверное, около часа. Может даже и 2 уже. О, Ага, хорошо. Даже не видел, прям так на лету взял. солнце светит, теплее становится почему-то. Ну да. Сейчас уже март. Сегодня уже какой? 14 марта. Угу. Все верно. Может и поймаем. Вот приступаем уже. Замерзли. Да. Так, видно все, камера. Ребята, вот порыбачили мы. Короче, живцов ловили часа на 3. Живое. Поймали такого. 5 поставили самоловку. Короче, не клюет в этом месте. Всегда клевало в этом месте. В этом году что-то не тянул. И вот сейчас решили, сидели, решили все-таки поставить самоловок. Что сидеть? Да посмотреть, может, в других местах будут клевать. Короче, такие дела. В конце вот такая вот хрень. Я потом научу. Еще убирать надо. У тебя не тонет? Чем протолкнуть его, да? Палкой? Костерчик, ребята. Сейчас чайничек подогреем. Все, дела пойдут. Потом надо 2 бревнышка, можешь поставить так вот. Вот эти. Поставишь 2 бревнышка. И чайник. Так или так. Да, может даже вот так лучше. Угу. Когда уже угли нагорят. И чайник доставить. И чайник. И пакет оставь с едой. Сейчас. С едой А я, пакетик. может, сейчас пешком. Пешком пойдешь? Нет. Ничего не сработало, ничего? Блин, сработал уже. Ты думаешь, это наше? Да. Подожди, я не вижу даже. Что-то мне кажется, что тебе кажется. Да, флажок горит. Я что-то не вижу. Уже сработало. Походу. Щучка. Давай сейчас гоняем, посмотрим. Пока пускай загорается. Ну все, поехали. Пор, да, забыли. А что-то не размотало. Ты поторопился. А может, размотал? Что-то не размотало. Только чуть-чуть только размотал. Да. Может, там ничего и нет. Что-то ты легко тебя... Мелкий размотал, что ли, сейчас? Что-то там зацеп, что ли, какой-то.
какой-то засып. Еще к тому же. Ну, по опыту мы знаем, что засып лучше оставить. Может отцепится. Посмотрим. Ничего, там огнище уже горит. Ё-моё. Да. Поехали за обратно. Никогда не получилось. И бур не забыли. Сейчас бы я бур взял, поехал. И пуфик забирай. И пакет еды. Пройду-то не забуду. Ветерок сегодня противный. Такой. Мороз -7. Ветерок. Сейчас еду себе сюда. Сиди здесь, балдей, на солнышке, хорошо? А я Там пойду сейчас здесь на холод. порыбачу. На холоде. Там ветер сильный. Давай. Тут уже чуть-чуть и можно встретиться. Все прогорит. Я уже поставил. Я уже поставил чайник сбоку. Все, уехал на ту сторону.
там собирается уже. Самоловку ставит. Вот, пошпарил уже проверять кружки. Костер. И вот такое блюдо на карельском камушке. Финская, 30-й год. Финская ложка-вилка. Железная. Шпарит, смотрю. О, интересно, косёк, шикарно. Смотри, это уже плавится снег, походу. Да, неплохо. Что скажешь? Что ездил туда, проверял? Да, проверил, там был распутано, обжеванный этот живец. Но ничего не попалось. Как бы так. Ты уже поел, смотрю? Счастливый? Да? Нет. Чайничек согрелся? Тарелка пустая. Чайник согрелся уже, да, я уже его отставил. Сейчас видишь, какой костер большой. Чайник некуда ставить. Я вот думаю, чайник куда поставить. Я его чуть-чуть подогрел. Еще ветруган такой сильный поднимается. Друган, да, сегодня погода. Я еще 2 живцов поймал. Одного, смотри, какого крупного. Самого большого. Взял. Такой окуняра. Еще бы щучку и на уху. Само то, еще окунь не забыл. Вот. Клюнул, знаешь, еще история какая с этим окунем. Ну, короче, он мне клюнул. И в лунке сошел. И раз подтягиваю, раз сошел. Опять закидываю, опять что-то клюет. Клюет. Я дернул, раз, вытащил. Это самое. А у меня взял вот опарыш и упал вниз туда. Я опять, опарыш закинул, опять клюет что-то. Клюет. Смотрю, что-то такое. Бурунки какие-то идут в лунке. Думаю, нифига себе, на опарыше уже окунь сюда подошел, что ли. Начал опарыша есть. А потом-то понял, что это окунь. Видимо, ему назад-то никак. Он такой вперед. Короче, он дошел до верха и начал болтыхаться. Я смотрю, потом уже морда появилась. Я раз схватил его и... Представляешь? Такая история. Лежали. Вроде бы не дома. Не дома же работает. Что такие грязные руки тогда? Ну, костер шикарный, да? Чисти руки. Как моешь, грязно начинается. Снег у нас чистый здесь. Отлично вообще. Подергал вот этот живец, нифига.
не выдержать. Зацепилась именно конкретно там. Блин, жалко, что обмотала, да, щуку? Что ты так сидишь хорошо? Держи. Место. Посиди тут поближе к костру. Может сюда этот самый отцепить. Подтащить сюда это. Все обещает 4 грамма. Просто наклон сейчас будет идти. Блин, лучше бы так оставил, как и было. Тут как бы стол может какой-то. Могу туда накидывать. Туда. И вот у тебя стол будет. Можно пуфик поближе положить. Будет стол тебе. Чаю. Ага. Скрытый. Это ты уже поел. Открыл печенюшки-то. Ну чай не пил, да? А, у тебя кружки нет. Я только тарелка Поставь есть. чайничек такой. Сейчас он кипит быстро. Даже целый чайник скипает. Какая уж там. Подгорит. Ну, куда? Бревнышко. Так, вот. Вот так подставить его все. Вот. Чайник не упадет? Нет, ну, отлично. На этих бревнах будет долго стоять. И уже, видишь, закипел. Как быстро. Потому что я его недавно горел. Бревна намного проще. Видишь, все можно поставить. Тем более такой смоляк. Что греться может, то надо греть. Потому что сегодня мороз. Еще одна травинка есть. На всякий случай, да? Ну, Мало ли останешься на ночь. ждать пока клюнет. Да. Отцепится, да, точнее. Да. Да, цепится. Да, приходи, ладно? Ночевать. Пока отцепится, да. Буду ждать здесь. Пару десятков километров пройдешь, я думаю. За ночь. Надеюсь. Пройду. А ты нож точил, что ли? Что-то у тебя офигеть берет он, хорошо. Мгм. Я в шоке. Ты тащил, видимо. Чё? Нет? Что-то нож заточен хорошо. Не мог ты точить? Ты об водяной камень карельский точил? Не точил вообще. Морозы не шуточные. Ничего. Выкидал, да? И корка сейчас подогреется. Как раз. Ну, то, что надо. Она уже запарила. Надо уже доставать. Можно еще пожарить. Да поджарил слишком. Не хочешь сэкономить ты? Тебе оставить на ночь? Не, сэкономить колбасу. Зачем? У нас там еще немного, конечно. Две палочки точно есть еще. Сейчас еще две. Ну, ты же тоже будешь колбасу, да? Да, не откажемся. В лесу никто не отказывается. Задымел. А чайник задымел, да, походу? Да, чайник отставили. Я обычно вниз наложу, но он остывает быстро. Я вниз обычно положу. Всё. Надо какие-то палочки ставить. Я согласен. А где их взять? Ну вот сюда поставь. Вот палочки есть.
наименее здесь может отвернуться. Положи его на снег. Некуда. Ну. А, тут уже потепление. А тут она не сильно и греется, смотрю. Я думал, она перегреется еще. Нет? Банка не горячая. Камушек. В мху. Кстати, на камушек. Все. Все тоже можно подогреть. Вот такая колбаска. Есть. 3 минуты и колбаса пожарена. Что еще надо? О! Уже заледенело. Ничего, вот мы приехали. Что, бурить будем, да? Ну, сработка надо здесь. Я включил камеру просто. Поэтому. Удочка это вот это, да? Попробуем поймать живцу. Ребята, ставим еще там 2. На этом озере 10 штучек поставим. Больше не надо. В этом году мы поменьше будем ставить. Нам рыбу много не надо. Да и жучков нет.